Это уже беспредел, слышишь? Я такого никогда не был. Женька как один. Ё-моё. Я такого, говорит, никогда не видел. Да куда ты чё? Смотри, что творится. Давай постоим, они сейчас улягутся. Поснимай, на камеру покажи. Ебать, давай смотри. Здесь нужно рядом говорить. Вот, Ром, вот. Вот она, вот. Нормально. Короче, ты слышишь, сколько ее тут, а?